Что делать, если у тебя бронхит? Раньше я очень часто задавалась этим вопросом, потому что бронхит у меня был с самого детства, как я себя сколько помню, вот помню, наверное, с лет 5. И вот я постоянно болела, постоянно кашляла. Мне постоянно назначали антибиотик, раньше был такой антибиотик, назывался альтитрин. И вот я как даже помню запах вот этого антибиотика до сих пор, хотя мне уже 50 лет. Болела я бронхитом, можно сказать, что практически с рождения. В маленьком возрасте, я сильно, не помню, вот когда совсем маленькая была, но где-то с 5 лет я уже помню, что я постоянно лежала вот в больницах. Я оттуда прям не вылазила из-за этого хронического бронхита. Став более взрослее, то есть когда я уже пошла в школу, стала, конечно же, реже болеть, но он меня все равно доставал. Став еще взрослее, то есть уже когда училась в учебном заведении, затем уже когда начала свою трудовую деятельность, бронхит обострялся, и с каждым годом течение протекало как бы тяжелее, да, и я за зиму умудрялась переболеть раз 5, то болела круглый год. Бывало, что даже летом могла заболеть. Вот сейчас, благодаря вот этим чудесным новым технологиям, я забыла вообще, что это такое. Кушаю вот эти технологии и бронхит, забыла вообще, что такое кашель, что такое бронхит. И я, конечно же, безмерно благодарна создателю, нашему наставнику Андрею Артуровичу за вот такие технологии. Благодаря этим технологиям у меня запустился процесс омоложения. Мне сейчас полных 50 лет и пошел 6-й десяток. То, как я выгляжу, мне нравится, вот, например, самой намного больше, чем я еще выглядела 3-4 года назад. Технологии не чувствую, что вот мне 50, мне кажется, что мне 35. То есть эти технологии, это еда, физическая еда, которой я заменяю завтрак. Ем на завтрак вот эти технологии и забыла об хроническом бронхите.